Буква А. Аистёнку надоело быть всегда как вата белым. Аистёнок краски взял и себя разрисовал. Буква Б. Барсук и белка поутру пришли отведать борщ к бобру. Ням-ням. Да только варят все бобры борщ из березовой коры. Буква В. 8 веселых волчат сели в кружок и рычат. Скоро мы вырастем, братцы, будет весь лес нас бояться. Буква Г. Гусь горох нас собирал и на нитку нанизал. Га-га-га, гогочий гусь, в мире лучше нету бус. Га-га-га, гогочий гусь, в мире лучше нету бус. Буква Д. Дракон в лесу дремучем жил, он с дятлом дружбу не водил. С рассвета дятел так стучал, что спать дракону не давал. Буква Е. Енот в реке ловил червей, чтоб накопать себе ершей. Ах, как напутал все енот, ведь нужно все наоборот. Буква Ё. Ёж хотел купить гребенку в магазине у лисенка. Удивляется лисенок, для иголок нет гребенок. Буква Ж. Жаба встретила лягушку и сказала ей: подружка, а давай-ка мы вдвоем ква-ква песенку споем. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква песенку споем. Буква З. Зебра-зойка в зоопарке раздавала всем подарки: и зайцу зонт, тюленю ласты, а змее зубную пасту. Буква И. Индюк смеялся над синицей: нельзя такой быть мелкой птицей. Вот я велик, силен, не глуп. А через час попал он в суп. Буква А. Буква А. Аистёнку надоело. Буква А. Аистёнку надоело. О, ё, ёж. Умница! З, заяц, з, зебра. Молодец! Г. Гусь. Молодец! Ж.
индюк. Молодец! Ж. Жаба, желудь. Замечательно! Д. Дракон. Д. Дятел. Умница! Что начинается на букву Б? Бобер. Белка. Будильник. Барабан. Барсук. Умница! Что начинается на букву В? Ведро. Веник. Волчонок. Чудесно! Что начинается на букву Г? Груша. Гусь и горох. Гриб. Молодец! Буква А. Здорово! Буква Б. Хорошо! В. Чудесно! Буква Г. Хорошо!